Мои дорогие, мы говорим сейчас о сере. Сера. Я ее тоже принимаю. Я вам сказала, что я ее тоже пью периодически, пропивается обязательно, потому что я же пью еще Flexbox. Это для, всех, наших хрящиков, костей, суставов, мышц, поддерживающий, целый комплекс, но серу при этом. Хоть бы я пила и глюкозамин, и хондроитин, я обязательно добавляла всегда серу. Я только что выложила кучу вам информации, читайте сверху очень подробненько. 10 применений туда, куда нужна сера. Ее обязательно, девочки, нужно пропивать. По одной выглядят капсулки. Ну, вот такие вот капсулки. По одной, один раз в день во время еды. Будьте здоровы!